Давай расскажу, как зарабатывать на ноутбуках по типу этого от 50 от 100 тысяч рублей, и это может делать кто угодно, даже если ты совсем не разбираешься в компьютерах и ноутбуках. Погнали! На самом деле все просто. Есть готовая схема и больше 10 методов поиска ноутбуков. Применяя ее, ты находишь ноутбуки за 4, 5, 6 тысяч рублей, делаешь с ними определенные манипуляции и продаешь по рынку за 10, 12, 14 тысяч. Таким образом, делая как минимум x2 на каждом ноутбуке. То же самое касается заработка на разборке и ремонте игровых компьютеров. Если тебе интересна данная тема, то прямо сейчас переходи в описание моего канала, там есть ссылка на первый бесплатный урок. Погнали!